16 година, і як я вже казав, жовтки наступають лавіка ми сьогодні. Циплята? Ну що ж, ти п'ятниця? Давай все ж розв'якати далі людей. Одяг, одяг зроблений з 3D-принтера. Твіттер Обами, попавший в книгу рекордів Гіннеса. Чи можна зробити на хенд на хендмейд? Чи можна зробити хендмейдом на своє життя? Про це будемо спілкуватися із Поліною. Вона вже у студії. Я пропоную переходити до найцікавішого. Поліна Забіжко, дизайнер, засновниця проекту «Пайн Top Craft. Це авторські прикраси, виготовлені вручну за особливою технологією. Плюстки квітів, листя, дерев та інші рослини заливаються синтетичною смолою. тобі ще раз. І так, uh, ми узнали предположительної вот стоїмості їх. Ти говориш, сама маленька від 50 гривень да? да. до 200. А що впливає на ціну? Uh, в первую очередь это количество времени затраченного. Uh -huh. А сколько ты вытрачаешь на одну вот такую модель? Ну, часа три, наверное, работы, если суммировать uh -huh. все, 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 все. Я такие, такие повторяются, шаблон, но обожь все эксклюзивные. Есть, но я очень не люблю этого делать. Uh -huh. Полинка, а тебе вот ну, на пропитание хватает, получается, только этим заниматься? Да, я только этим занимаюсь. И зарабатываю... Уже полтора года. И зарабатываю. Да. А можно сказать, ты такая сколько вклала грошей красного старте этого бизнеса? Очень. мало 100 миллилитров смолы плюс все э, или восемь так 305дырнибудь mm, да, кстати Мы а вот стар... фурнитура я вижу что у тебя она особенная по крайней мере в магазинчиках где я смотрел такого не видела это украинское производство фурнитур uh, нет а Откуда ты? Это старый добрый Китай. Валин, а мы сейчас пойдем вдохновляться на улице нашего города для того, чтобы послушать, что молодые люди будут нам рассказывать. Есть ли, может быть, у них нечто подобное. Давай сейчас узнаем. А ты носишь украшения ручной работы? Очень красиво, очень люблю, люблю и делаю. Ну, у меня сестра занимается хендмейд, но если очень красивая вещь, то можно, думаю, носить. Да. Она ведь же одна А ты самостоятельно что-то делала из украшений? Бисерное украшение. Ну, в детстве все пробовали, по крайней мере, фенечки. Браслеты, всякие там бусики красивые. Ну, какие-то элементарные сережечки мы делали там из лепесточков. С сестрой делали сережки. Что-то делать своими руками я не умею, к сожалению. Я даю перевагу больше дорогутиным украшениям. Украшения ручной работы, они лучше, чем обычные, которые мы видим в супермаркетах, в магазинах. Ручное, это значит, что... Это Сделано индивидуально, с душой. Они обладают таким качеством, как любой. Без этого, мне кажется, жизнь была бы скучной. Все же есть некие моменты, с которыми люди так осторожничают и предусмотрительны. Например, не всем девушкам подходят не серебряные, да, вот там сережечки. Скажи, а вот ты из серебра, например, смогла бы сделать подобные аксессуары? Сережечка, можно привесить серебряные крючочки. Ага. Вот, все остальное достаточно проблематично. То есть на данный момент люди не готовы платить достаточное количество денег, чтобы покупать это в серебре. Соответственно, я не развиваюсь в эту сторону вообще. Скажи, ты планируешь расширять свой бизнес методом там, создания сайта? Ну, мы знаем, что у тебя есть соцстранички, да. где есть подписчики, и клиенты могут там с тобой связываться. Может быть, некий шоп у тебя в планах? У меня в планах выход за пределы страны, mm -hmm. то есть магазинчик на эти, всем знакомая хендмейт-платформа для продажи. Ну и, собственно, дальше хитрые планы по развитию не только украшений, но фотографии блогинга и выход с помощью английского блога на другие страны. Величезна кількість Спасибо. приємних новин саме від тебе. Будемо тебе підтримувати. Будемо за тебе вболівати обов'язково. Ну і до нових зустрічей на фестивалях якраз хендмейду не тільки. Поліна, дякую тобі. Спасибо Лавіку за залишаємо у студії, да? До речі, але при цим Спасибо. я хочу ще одну новину а, довести до вас. Отже, мега новина, новий бомбічний смак кокосу, Коконат Мікс та червоні чашки від Нес кафе три в одному. Відтепер тепер вингорода за вашу уважність. Легке запитання озвучимо дуже скоро. Стартап шоу на М1. І ровно через час у нас з вами по поводу одежди із 3 d СТРІДДПРІМ. А, а еще селфи туфельки, а еще как Твиттер Обамы попал в книгу рекордов Гиннесса. Ну разберемся а -а -а. об этом что ли, и поговорим с вами, будьте через тося час... полина мы снова Somehow в студии.